Сегодня 12 декабря 2021 года. Владик пришел на Дарницкий вокзал, и ему сейчас попалась Интерсити, которая едет по международным городам. Владик очень доволен, им машет, они им сигналят, да. Вот такой красивый потяг. Красивый какой. Да. Двухэтажный. Два этажа, да. Это первый раз вижу. Да, двухэтажный, видишь, какой красивый. Мама. Все, уехал. Смотри, какой красивый, да? Да.